Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Президент Украины Петр Порошенко встретил самолет военно-воздушных сил Украины, в котором находилось 145 украинских военных, освобожденных из плена. Встреча состоялась в 4.45 утра на Васильковском военном аэродроме. Глава государства поприветствовал освобожденных воинов на украинской земле. Военнослужащие из разных подразделений вооруженных сил Украины и нацгвардии, батальона «Миротворец», батальона «Донбасс», других добровольческих батальонов и волонтеров, которые помогали военным, находились в плену от нескольких недель до нескольких месяцев. Переговоры об их освобождении велись в течение длительного времени. Еще четверо бойцов освободят завтра. Президент подчеркнул, что государство будет сражаться за каждого своего военнослужащего. С аэродрома всех ребят доставили в теплые помещения в Василькове. Оттуда они поедут по домам. Наконец этот день настал. К сожалению, пока не все вернулись. Завтра прибудут еще четверо наших собратьев, но мы будем искать и находить каждого и никого не оставим. Государство будет сражаться за каждого своего верного сына. Сегодня нашу радость разделяют тысячи и тысячи украинцев, которые смотрят нас по телевидению и искренне радуются, что наконец после долгих дней, недель и месяцев вы вернулись домой, не сломавшись и не изменив крепко держа боевой дух, продемонстрировав лучшие качества украинского воина. Струвавший наикращие якости украинского воина. Батальон Донбасс. Ну, приятно, что нас встретил президент. Спасибо за то, что сделали для нашего освобождения. И мы надеемся, что наши товарищи, которые там еще остались в плену, один из человек тоже в ближайшем времени освободятся. Полуостров Чангар Херсонской области, ранее частично оккупированный российскими военными, полностью перешел под контроль Украины. Об этом накануне сообщил президент Петр Порошенко. Чангар полностью под нашим контролем. Слава Украине, написал глава государства в своем твиттере. Этот полуостров соединяется с железнодорожными и автомобильными мостами с Крымом. Через него проходят важнейшие магистрали, соединяющие оккупированный Крым с материковой Украиной. Ныне там оборудован украинский погранпост, длительная Время после оккупации Крыма непосредственно перед украинским пропускным пунктом находился также и российский. Дом городского головы Львова Андрея Садового вновь обстреляли из противотанкового гранатомета. Об этом сообщила начальник отдела связи с общественностью ГУМВД во Львовской области Светлана Добровольская. Инцидент произошел приблизительно в 20.45 вечера. Выстрел был направлен в стену. Взрывной волной и осколками выбиты все окна на первом этаже и повреждена крыша. На месте обнаружен хвост от снаряда «Муха». Расследование указанного преступления передают в Службу безопасности Украины милиции пока не сообщают, насколько повреждено здание. Напомню, 26 июля текущего года дом городского главы Львова Садового также обстреляли из гранатомета. По этому факту было открыто уголовное производство по статье «Терроризм». После этого обстрела дом семьи Садовых круглосуточно охраняют представители госслужбы охраны. Генпрокуратура допросила нардепа от оппозиционного блока Сергея Левочкина. Об этом сообщил старший помощник генпрокурора по особым поручениям Валерий Карпунцов. Допрос связан с разгоном мирной акции в Киеве 30 ноября прошлого года. Левочкин тогда возглавлял администрацию президента Украины при Викторе Януковиче. Кроме этого на допрос вызваны нардепы Нестор Шуфрич, Юрий Мирошниченко, Сергей Кивалов, Анна Герман, Михаил Добкин, Юрий Бойко и Александр Ефремов. А также экс-нардеп Владимир Макеевка и экс-министры Александр Лавринович и Владимир Козак. Также бизнесмен Виктор Пинчук допросят и бывшего председателя Конституционного суда Украины Анатолия Головина касательно внесения изменений в Конституцию в 2004 году, что привело к захвату власти Янковичем. Путин утвердил новую военную доктрину России из-за ситуации в Украине. Российский президент подписал указ об изменении документов в связи с отменой внеблокового статуса Украины. В новой редакции военной доктрины наращивание сил НАТО к границам России оценивают как внешнюю военную опасность. В Кремле также заявляют, что изменения в документ решили внести из-за так называемых угроз России, которые появились после событий в Украине. В тексте документа к основным военным опасностям, которые якобы угрожают Федерации, относятся создания систем стратегической противоракетной обороны. Также в доктрине говорится о так называемых территориальных претензиях к России и вмешательства в ее внутренние дела. В ближайшие дни необходимо принять госбюджет на следующий год. Такое заявление сделал президент Петр Порошенко в ходе встречи с председателем Верховной Рады, премьер-министром и руководством фракции коалиции. Лидер Украины отметил, что сейчас наступил определяющий период, цитирую, время ответить на серьезные вызовы, которые стоят сегодня перед государством. Сохранение суверенитета, территориальной целостности, независимости и обеспечения обороны страны. Я хотел бы, чтобы мы продемонстрировали, что являемся одной командой ответственных политиков, которые взяли на себя ответственность за судьбу страны. Нам нужен бюджет и деньги. Мы должны иметь оружие. Новая волна мобилизации. Каждому воину мы должны обеспечить одежду, бронежилет, средства защиты. Мы должны его накормить. Он должен четко видеть, что государство о нем заботится. Президент также призвал принять законопроекты, которые позволят создать справедливую судебную систему и отметил необходимость принятия изменений в законе о прокуратуре. Петр Порошенко подчеркнул, что нужна свежая кровь. Люди, не связанные многолетней круговой порукой, то есть необходимо реальное кадровое обновление. Принятие госбюджета 2015 до конца года критически важно для экономики Украины, а также для иностранных и международных партнеров. В этом убеждена министр финансов Наталья Яреська. По ее словам, новая смета страны необходима, чтобы убедить международных партнеров Украины в том, что правительство имеет одобренный парламентом план действий для стабилизации финансовой системы в следующем году. Глава Минфина подчеркнула, что только в таком случае можно надеяться на поддержку партнеров. Она также добавила, что критика бюджета была услышана. И в рамках работы в комитетах Верховной Рады документы тщательно доработают. Принять бюджет до конца этого года критично важно для нас. Ситуация очень сложная. Без этого бюджета мы не сможем платить пенсии и зарплаты с 1 января. Поэтому я очень прошу парламент пойти навстречу. Россия будет поставлять Украине до 1 миллиона тонн угля в месяц на льготных условиях. Об этом сообщил российский вице-премьер Дмитрий Козак. Он также отметил, что Федерация будет поставлять электроэнергию Украине по внутренним российским ценам, чтобы снять энергетические проблемы. Политик выразил надежду, что это поможет также решить вопросы энергообеспечения Крыма. Напомню, на протяжении долгого времени на российско-украинской границе стояло более тысячи вагонов с российским углем, оплаченным Украиной. В пятницу, 26 декабря, президент Петр Порошенко сообщил о том, что поставки угля разблокированы и уже пошли первые эшелоны. Правительство обязуется повысить на 13% минимальные пенсии и зарплаты с декабря следующего года, если к этому времени удастся провести социальные реформы. Речь идет об отмене неэффективных льгот, переходе на адресность предоставления социальных услуг и реформировании пенсионной системы. Об этом заявил министр политики Павел Розенко. Он констатировал, что Украина опоздала с реформами минимум на 10 лет. И если этого не изменить сейчас, то этого не сделают никогда. По его словам, дефицит пенсионного фонда приближается к 100 миллиардам гривен, что в перспективе снижает возможности повышения пенсий. Розенко напомнил, что правительство отказалось от некоторых жестких шагов, в частности, от увеличения пенсионного возраста, отмены студенческих стипендий и доплат работникам бюджетной сферы. Нравится кому-то или нет, но мы будем отменять некоторую часть неэффективных льгот. Будем усиливать адресность предоставления помощи. Будем далее двигаться по изменению пенсионного обеспечения. Отменять систему спецпенсии, ограничивать пенсионные выплаты прокурорам, судьям, народным депутатам и так далее. И все это сегодня отражено в тех законопроектах, которые внесло на рассмотрение Верховной Рады правительство. И это все сегодня отображено в тех законопроектах, которые вниз на рассмотрение Верховной Рады уряд. Миссия МВФ приводит в Украину 2 января следующего года, об этом сообщил глава парламентского комитета по аналоговой и таможенной политике Роман Насиров. По его словам, 14 января будет проходить совет директоров МВФ, и миссия должна в ходе своего визита отследить все то, что должен сейчас сделать Киев. Напомню, ранее президент Петр Порошенко призвал МВФ увеличить финансовую помощь для Украины. Представители фонда согласились, что страна нуждается в дополнительных 19 миллиардах долларов. И пока на этом все еще увидимся. До встречи.